И так Кей выпустила новую игрушку. Муги Хаякава со своей сестрой Рикой спустя лет 10 возвращаются в свой родной город на севере Японии. По дороге им приходится задержаться в городке Масуми. Здесь обширные луга, прохлада, северное сияние и незнакомые жители. Анемои. Переводится это как «божественные ветры». Мы попробуем пройти первый день этой игры и посмотреть, куда веют эти божественные ветры. Внезапно подул сильный ветер. Он подхватил меня, понес сквозь траву, создавая волны, а затем исчез где-то между небом и горизонтом. И как будто меня затягивала неведомая сила. Я остановился. Бескрайние луга и далекий горизонт. И я почувствовал странную тревогу. И вот я подумал, что тоже стану порывом ветра и исчезну где-нибудь. Это так, как будто тебя неодолимо зовет кто-то в какое-то место. И снова подул сильный ветер. Он как будто толкает меня вперед. Словно пытается унести прямо к горизонту. Но я все еще стою на земле и радуюсь, что не лечу вместе с ветром. Все хорошо. Я здесь. Все еще в пути. Ну что, идем дальше. И вот показалась палатка, одиноко стоящая посреди бескрайнего луга. Рика. Так я крикнул и поспешил туда. Из палатки вышла девушка. Она меня заметила и помахала мне рукой. «Привет, брат», — сказала она. «Все нормально?» «Да», — я почесал затылок, но дорога на север все-таки перекрыта. Там какие-то строительные работы. Думаю, надо подождать. Правда? Ну да, 1-2 месяца. Но мы же не можем вечно жить в этой палатке. А я не против. Отсюда даже город виден.
Город это хорошо, но... На карте написано, он называется Масуми. Мы сходим туда завтра. 小さな町のようですけど、泊まれるところはあるのでしょうか？ Это вроде небольшой городок. Я не знаю, может быть там даже гостиницы нет. Кто знает. Но ведь эти луга тоже часть города. Долго жить в палатке тут. そうですね。礼儀をわきまえている兄さん。ご立派です。Для начала просто разведаем. Я в тебя верю. Сейчас начало лета, но ночи довольно прохладные. А на ужин мы ели овощной суп. Он был приготовлен в простой, походной дровяной печке. Я сказал овощной суп, но там был еще карп. Я словил его в озере. А еще была картошка, которая была у нас в запасе. Ну и пару грибов, которые я нашел. Вкусно. Да, в такой прохладный вечер такой суп самое подходящее блюдо. Очень вкусно, но жаль без мяса. Да и когда в последний раз мы ели мясо? 2ヶ月前です。まだ本州にいた頃、兄さんが山でイノシシを捕まえてくれました。 2 месяца назад. Мы жили на острове Хансю, ты тогда поймал дикого кабана в горах. Но, к сожалению, здесь нет диких кабанов. 鹿なら時々車にひかれて死んでいますね。 Тут иногда оленей сбивают машины. Суп очень хороший, а рыба не очень. Нужно знать, как ее готовить. Мите, 兄さん。 Смотри, брат. Это же... オーロラです。 Это Аврора. Да. Ярко сияют бесчисленные звезды, и небо впервые за долгое время без облаков. И переливается бледно-зеленая вуаль северного сияния. Мерцающего и трепещущего в ночном небе. А в глубине бескрайнего ночного луга виднеется что-то слишком большое для человека. Может, животное? Загадочный силуэт. А, я вижу. Это человек-наездник. Маленькая тень верхом на коне. Силуэт застыл на некоторое время. Что он задумал? Он что, тоже любуется северным сиянием, как и мы? А может, он увидел, что не он один здесь, на этом лугу? Может, он наблюдает за нами? Но вот он исчез. 目と鼻の先なのに。旅の終わり。 А мы почти уже были у цели. Но вот очередная задержка. Но я уже не волнуюсь.
でも、私はちょっとほっとしています。Да, наше путешествие никогда не закончится. Правда? 旅が終わらなくて。А что нет? Хочешь, чтобы путешествие закончилось? Я не знаю. Ведь никогда не знаешь, что ожидает тебя в конце пути. А мы даже не знаем, что тогда закопали. Может, поэтому мы и решили это проверить. Надо найти этот указатель. А тогда я закопал там кое-что очень важное. Да, у нас была семья. 4 человека. И мы когда-нибудь встретимся, чтобы снова все вспомнить. Все встретимся. А я ведь никогда раньше не думал о будущем. А ведь в жизни ничего не повторяется. И только память, разбивая осколки времени, хранит драгоценные воспоминания. Но еще немного. Мы почти у цели. Там, где разбросаны обрывки снов. И дует ветер. Город Масуми, да? Небольшой городок на краю бескрайней земли. Отсюда даже видны огни города. Может, нам нужно будет задержаться здесь? Интересно, что за люди там живут? День второй. На этом, пожалуй, и закончим.